привет, друзья! Вы на канале Даша Ди. Всем привет! И есть такая прикольная игра, типа на пародию Overwatch. Я надеюсь, вам посторонние звуки не слышно. Собственно, да. И сверху есть такая вот штучечка, как ящики. Я только что открыла, собственно. Следующий ящик откроется через... через 6 часов. Задание. Давайте посмотрим задание. Если что, игра называется Bands of Boom. Типа пародия на Overwatch. Меня даже кто-то из подписчиков или зрителей типа попросил сыграть в CSGO. Я пыталась пародию на CSGO найти. У меня не получилось. Кстати, всех с Новым годом. Напишите в комментах, как вы провели эту ночь, что заметили под елкой. Да. Собственно, у меня здесь есть ружье, вот его много. Здесь 5 хилок и 2 гранаты. Блин. Лагает, когда с мобизеном играю, лагает постоянно. Слышь ты! Блин, я сейчас все засрал. Надо перезарядиться. Здесь, кстати, автовыстрел, не знаю, как он называется. Автовыстрел, скажем так. И, короче, оно автоматически стреляется. Вот мама, чему я дебил? В бой. На самом деле, в этой игре, мне кажется, нет справедливости. Блин, еще и телефон лагает, когда я снимаю. Вроде бы не лагало. Или мне казалось так. Албака. Лучшее название вообще для ножика. А ну-ка, давайте попробуем кинуть гранату. Я вообще не знаю, как она кидается. Может, просто нажать. Типа, просто нажать, и она... Ну, понятненько. 5 хилочек у нас. Вот, нам показывают, где противник. Вот он. Слышишь ты? Со мной можешь не воевать. Я professional player из Guns of Boom. Нет, пошел в жопу. Нет, не надо меня резать. Пошел в жопу. Спасибо. Хилочка. Нет, не хочет поехать. Да ну вас нафиг. Легенда, прям. Пошлите в бой, на самом-то деле, всех с Новым годом. Блин. Если захотите вторую часть, наберем 3 лайка. Ну или просто напишите в комментах, хотите ли вы вторую часть. Я даже ссылочку на игру оставлю в описании. Блин, что у него за этот пест? Блин, очень сильно сносит хпшку. Так, надо похилиться. Блин, мы поиграли на самом-то деле. Я даже похилиться не успела. Там, блин, ну почему телефон лагает? Очень. Мне кажется, мы все посали. Короче, 4 убийства. 40 очков мы дали команде. Короче, здесь нет своих, здесь только россиянц и не помню, как он называется. Вот я. Плееры всякие тут. Вот я Украина. Вот 68 очков. Продолжить. Нет, мне ничего не надо удваивать. Так. Новый год, события. На самом деле хочу Арсенал посмотреть. Хочу защиту посмотреть на самом-то деле.
ноги, торс, господи. Торс, это что? Давайте купим курточку. Почему бы и нет? Я благодаря ящику вот этому вот купила себе курточку. О, я модная. Надеюсь, это на что-то повлияет. Вот. Вот автостайл. Автострельба, во. Просто наведите прицел на противника. Это мы уже поняли. Поняли, не знаю, правильно. Еще минус то, что здесь сильно много мегабайтов на Android снимается. Кстати, если на iPhone, то прям как в Overwatch нужно вот эту телегу таскать. Ну или это такое обновление, точно не знаю. О, у нас хпшки побольше теперь. Да ну блин, почему ты лагаешь? Спасибо, что ты не лагаешь. Так, спасибо. Еще раз извините за посторонние звуки, если их слышно. Я проверю, если что, поставлю музычку. Но это не точно. Или сниму новое видео дубль 2. Собственно, да. Слышь ты. О, спасибо. Так, на самом деле вот это вот оружие подбирать, это, ну, типа, побаловаться. Ну, ау, народа мало. Я люблю перестайлки. В кавычках. В кавычках нет. Так. Спасибо. Так, перезарядочка. Спасибо. Так. Пошел в жопу. Спасибо. Хилочка. О, там не свой. Ну вот почему я засала катку? Вот почему я всегда засиратель каток? Так, наверное, ну это, наверное, этот знак, что нужно вот эту вот штуку использовать. Не знаю, как она называется. Так. Ну за что? Вот за что? А? За что? Сейчас последнюю, вот эта вот последняя катка будет, наверное, и будем прощаться. Я с кадром еще поиграю, типа. Ну, я на самом деле уже играла в нее, чтобы хотя бы понять, что здесь. Ну, я так 4 катки сыграла, 4 или 5. Ну, и, собственно, интересная игра. Заходите в вторую серию, оставлю ссылку. Да. Собственно, да. Почему бы и нет? Некоторые очень сильно просили. Кстати, я скачала Mine, и не только Mine, Sims еще скачала на компе. На компик скачала Sims и Minecraft. И, короче, я не знаю, как снимать и вебку, как сделать. Я не знаю, как на компе сделать это все. Но я знаю, что у вас можно спросить. Напишите у меня, а ролики отныне будут выходить на компе. Здесь все не русские, здесь только 2 украинских своих. У нас 3 убийства, ребят. Это мало. 32 очка мы понесли в команду. Ну, для первой серии неплохо. Как бы, надеюсь, вы еще не спите, потому что... Да кто может спать в такую рань? Я вообще часть всего в 11-12 ложусь, потому что каникулы. Что ж, вы были на канале Даша Ди. Всем удачи, всем пока!